Как же меня бесит этот стук. При резком старте либо переключении такое ощущение, вот где-то здесь что-то стучит. И да, кстати, защиту я предварительно уже снял, это точно не она. Я хоть в подвеске не шарю, но на первый взгляд там все хорошо. И что мы там видим? Правильно, камушек. Достал я оттуда много подобных камушков и даже болтик. Но в моем случае, я думаю, это не поможет. После сборки нужно, конечно, проверить. Попробовал я также ступичную гайку затянуть. Ну что, шурус или камушки? Шурус.